За те, що ми зараз маємо бути єдині, тому що завтра в Одесі може бути війна, а сьогодні вона в Криму. Хто за те, щоб підтримати цей маніфест від воєнного і що голосувати? Хто голосувати? проти? Дякую. Слава Україні. Росіява на єдість Росії. І ми пам'ятаємо з вами, що ми націю козаків. Чому, скажімо, швейцарці із віковими військовими традиціями вони розбудували таку армію, які

Да спросите ты. вы меня! Кто вас говорите? Так вы даже не говорили, вы вешаете орлы! Простите, что, спросите, давай что давай. люди Потому а что а все а люди... Так что, вы а строго, скажи. Скажи. что, что ты хочешь сказать? Правильно, я говорю, не трогайте людей! А кто вас трогает? Скажи! Что ты хочешь? Я хочу мира! Вот то, что сейчас происходит, это дикость! А что вы Россию эту! Да, как, да какая Россия, Россия, я что, им звоню! Первое. Вы хотите, чтобы было образование бесплатное? Хотите? Причем здесь свет? Стоп! Ну вы хотите? Вчера войну Я пойду, кто? Вы хотите Я ш... захват, захват. образования? Данной... Да, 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 Оно с каждым нет. днем опускается ниже и ниже. И все ученые не в образовании. Дело так давайте наведем порядок в своей стране. Скажем, мы не хотим взяточки. не хотим, да, соглас. А Майдан ради чего тут стоит? Так у нас общие есть интересы, на которых мы должны объединиться. никто не слушает давай объединиться, я тебя слушаю, ну же, вы же, вы же не не вы интересы тоже, чтобы учиться. те, кто врывался туда, а. зачем а. бить? Вон Вон не жгли флаг упал Шли на спад, да. да. Вы считаете, да. это да. нормально? А вы считаете, это ваш флаг Подождите. Вы это считаете, вы считаете, нормально? никогда не было казака но не надо путать. Вы жгли красный Если мы живем в Казахстане, что ему остается делать? Если мы живем в регионе

а он поднял здесь флаг чужой державы, и он э, уже виноват в том, что он сепаратист. Он за уничтожение Украины. В этом виноват. В этом виноваты те, кто там во, во власти сидят. Ну как взяли власть? Это первое дело. Запретить. Я Почему запретить? Я, я, я в украинец, но я думаю и по-русски я запрещен не был. Не Спасибо за внимание. <свят> Да, нашу... Свой... настоящий украинец, закончил школу украинскую, но пошел шмо закончил, мореходку, потом пошел пароход выходил, служил в моей армии, в Мурманске 8 лет от рыбаков проработал, все там Я говорил на русский, знал немецкий, пришел на английский, потому что на нужно английский. Кто здесь, я сказал. кто, кого? Нет. кто кого унижает здесь русский что полно? Да не будет да, вот да Абхазии да, здесь не будет, будет, потому что нас умный народ. <свы> нас умный народ. <свы> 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 Відстави очі то щастя моє. Є пропозиція нам сьогодні на цьому майдані на цій площі побуде побути до 14-ї години 30 хвилин для того, щоб переконатися, і для того, щоб унеможливити різні провокації, скажімо так, різні там нехороші маневри наших опонентів. Одесса, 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 это уже не Украина? Это уже не Украина. А что? Свободный его. А какой он? Одесса. Каждый город, который идет, какой? Украина принадлежит мне, принадлежит Яценюку, принадлежит... Очень ошибаетесь. Нет, украина и Такой же, как я ценил. Потому... А как... вы, вы понимаете, что такое? <плотный путь> <плотный путь> было это самое. Вентушее это <плотный путь> <плотный путь> <вот, плотный путь> На Кавказе и везде было только с одного. С одного было. И вы помните, когда... Поэтому нужно по всем собранным, вести свою политику, вести наше направление. Мы стоим за мир, а за дружбу, за, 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 всех. И Одесса это не позволит, чтобы здесь какой-то мошенник, который уголовник, куда Треба розуміти, що Антон на пустому місці робить собі піар. Не він збирає цих людей. Якби просто є люди, які розумні, які не світяться. Антон, він молодий, дурний, тому він світиться. Але ви робите такими речами, робите йому п'яде. Чим рідше ви будете згадувати його прізвище, тим буде краще для цього міста загалом. Є органи, які мають завести справи, розібратися, які заяви були зроблені, які дії були зроблені, скільки років це тягне чи місяців. Не треба там самосудів і самозатримань. добре? Yeah. <laughs> Ви всі бачили, це є зафіксовано на відео, що ця людина разом з своїм водієм під'їжджає на Мерседесі на поріг держадміністрації, спокійно з своїм охоронцем, озброєним, проходить в облдержадміністрацію. Сьогодні хлицов, коли заводив нас, пояснював, хто ми такі, скільки людей і чого ми йдемо. А Давиченко підійшов і сказав: Я до Тендюка, і його пропустили. Вимога така, що якщо Давиченко ступить на поріг держадміністрації, то е, обласна рада, люди, які зараз контролюють чи думають, що вони контролюють ситуацію, підуть разом з Давиченко. отношения которые имеются в европе а иначе что иначе ничего не получится иначе ничего не получится вот мнение старшего поколения до военного поколения когда оно все получается и все должно получиться и победа будет за нами слава украине зашла она, звезда пленительного счастья, и Украина стала одна. Но на обломках самовластия уж не напишут их имена.